Доброе утро, наши родные! Сегодня у нас 9 января. Сегодня день рождения деда Игоря. Поменем его сегодня. Вот. День у нас солнечный, потеплело, у фрейлин все хорошо, уже такого кашля нет. Все-таки приходим к выводу, что это аллергическая реакция, но очень, конечно, переживали из-за того, что таблетки не подходят. Но вроде сегодня уже и вчера было уже получше. Я очень рада, что сегодня наш завтрак я готовлю на газовой плите, на газу. У нас сегодня яичница, немного оставалось сала, залежалось в холодильнике, лук и добавила салат с баклажанами. Нас сестричка угощала, очень вкусно получается. Ну а я хочу вам показать наши шторы при дневном освещении. Именно такая задумка и была, чтобы я смогла наслаждаться видом при закрытых шторах. Все хорошо видно улицу. То есть в темное время шторы выглядят очень плотными, а при солнечном освещении они вот такие. Хотелось создать легкость на кухне. Этого мы и добились. Я очень рада. Скажите свое мнение, напишите. Мне очень интересно. Ну, а я сейчас буду доготавливать завтрак. Михаил Иванович пропылесосил дом. Нужно его кормить. Всем приятного аппетита, кто будет завтракать вместе с нами. Завтракаем. Приятного нам аппетита. Михаил Иванович у нас принялся за освещение. Я приготовила сегодня кофе ароматный, гостиниц от нашей Мариночки. Аромат стоит на весь дом. Спасибо большое. Также поставила варить холодец. Будем томить его на медленном огне. Ну и как обычно, когда заканчивается хлеб, мы его печем сами. Хлебопечка, слава богу, работает. Все нормально. Так что ждем Мишу к столу. Добрый вечер, наши родные. Сейчас мы надеемся, Миша успеет установить освещение на кухне. Хотим с Фрейлюшей прогуляться. Сегодня прогуляться туда, где ее можно будет отпустить, чтобы она погуляла. Ну, а я сегодня, получается, ничем Мише помочь не могу. Только принеси, подай. И то в основном он сам не знает, где что искать, поэтому сам. Туда-сюда, сверху вниз ему приходится много-много двигаться. Поэтому я сегодня на кухне, по кухне, с удовольствием готовлю. У меня просто душа поет. Я очень рада. Единственное расстройство только из-за хвостиков. Аппетит, конечно, у всех отменный. Но мне кажется, есть уже улучшение. Вот у барона на спине 2 пятнышка я еще вчера обнаружила. Начала тоже лечить. А еще написали в комментариях, что, возможно, не подходит климат. Но здесь уже без вариантов, нам их девать некуда. Будут с нами, будем как-то с этой ситуацией бороться. Хочу показать, какой у меня холодец получается. Ну и поставила для фрейлин кашку вариться, а мясо мы отваривали вчера ей. Вот такой холодец у нас получается. В этот раз у нас просто он ушел на ура. Немножко заморала, ну ничего страшного, все отмоется. Варю в большом казане для фрейлин кашку. Сейчас пенку уберу тоже. Вот. Специально для собак покупаем крупы. И для фрейлин, и для уличных достается. Ну, все вы видите, как уличные у нас растолстели все. Они, не стесняясь, приходят к фрейлин за вкусняшкой. Ну и пока у нас темновато, потому что освещение есть только здесь. Значит, хлеб у меня на подходе. Осталось 1,5 часа готовиться. И сейчас я достала с морозильника домашнюю курочку. Вот она немножечко отошла. Буду ее мариновать.
Сегодня запечем с Мишей в духовке. Захотели курочку и гречневую кашу. Миша у меня не особо любил гречневую кашу, но как готовлю ее я, и как он говорит, я готовить начал по твоему рецепту, когда был в командировке, мне очень понравилось. Я говорю, ну здорово. Вот, так что вот такой шикарнейший бульон. Здесь свиные рульки и индейка. Морковку я потом тоже мелко нарезаю и тоже добавляю в холодец. Да кидай. Скажешь, когда дать, я пока часа. Все, давай. Ты же не можешь все просчитать, Миш. Что это такое? Ну, самый лучший, замечательный. Михаил Иванович сейчас только спустился с небес на землю. Он говорит, я не верил в себя. Ну, я, говорит, надеюсь, я это сделал. Ничего, Михаил Иванович, сейчас уберу посуду. Они у нас в той комнате. Я знаю, я Мишельку отдельно кормила. Ну и бараку. Оп. Интрижка. Давай. Оп, не горит. Оп, загорелся. Опа. И ты, как красиво. Слушайте, ну это вообще, блин, конечно, все отсвечивает. Сейчас. Как вам передать? Оно как звездное небо. Миш, может, вот этот цвет ты отключил, да? Надо убрать сейчас. Нет, может, ты поднимешься и снимешь, какое оно? Не видно, потому что. К сожалению, не можем вам снять. Светильник, он с таким блеском. Блестяшек очень много. И они такие спокойные. Ну вот как на наших обоих блестяшки. Как, светло как хорошо. Светло как, давай. И теперь темнеет. Можно вот так. Есть таймер. Теплый, есть Ой, холодный. вообще классно. Мы этот светильник купили еще в феврале месяце, когда приехали. Ну, год назад, считай. Год назад, да. Увидели по хорошей цене, качественный. Это не то, что продавали в светофоре а-ля типа этого, да. Ну вот, так здорово смотрится. К сожалению, сейчас Миша сможет все-таки подняться и снять. Ну хотя бы вот так. Режим. Ага. Вот, желтый свет. Ой, вот так классно вообще. Ой, вот это вообще теплый такой. Есть таймер на полчаса и на час отключения. Угу. Короче. Спасибо, милый, ты самый лучший. А как ты все это придумывал, как ты это устанавливал? Это люстра вообще... Потолок идет. Нужно было врезать 3 самореза. Я думаю, не будет держать. Так, ладно, это мы все расскажем потом. Пожалуйста, включи и попробуй подняться, снять блеск. Или я. Ты держи меня тогда. Так, это на самом... Сейчас, ребят, друзья, товарищи, терпение. Илюша боится. Вот, все. Смогу показать. Видите, какие блестяшки? Поменяй режим. Смотрю вот. Вот. Еще. Вот. И он все это поставил на деревяшку. Вот. О, красота, ты меня ослепил. Все, побежали с Фрейлин гулять. Ну, к нашим обоим идеально. Покупали мы ее просто так, не знали куда. Лишь бы купить. Просто увидели. Да, когда уже сделали ремонт, вот к нашим вот этим осветительным глазкам очень хорошо подходит большой глаз. Вышли мы наконец-то на улицу. Прогуляемся с Фрейлин. Это занесем потом. Кегли пришла, рыжего еще нет пока. Графика пока нет. Ну, прибежит он. Мы просто во двор часто не выходим, только до Фрейлин.
Если бы мы были во дворе, он бы у нас тут постоянно торчал. Я думаю, скоро прибежит. Так. Идем к Фрейлин. Миш, подушки надо вынести сегодня для котов. Они высохли. Миш, не пугай меня, где она? Ух ты, господи, что же... Ты же наша красавица, даже не убежала, что ли? Тебя же отцепили сегодня на целый день. Ой, так, давай не прыгать, доча. Да, все, вот видишь, прыгаешь, все. Так, Миша, не давай ей прыгать. Плюнь мне в лицо, давай. Ну зачем ты так радуешься-то? Как будто мы тебя забыли. Пойдем. Нет, она радуется, что гулять куда-то. Давай, кашляни уже. Миш, ты постой, чтобы она это... Я тут. Сегодня хоть не кашляла она. Тут-фу. Все? То не эмоции. Эмоции. Все, не будешь кашлять, что ли? Так, хватит прыгать. Ну что, выходим? Да. Держи, чтобы не забежали. Только что 5 было. Куда еще один рыжий убежал? Пальцы, осторожней, пальцы. Да, на, мама. На бегу кушает. Миша, она с ручек ест. Ребенок, на. Так, не ты. На. Малыш. О, Господи, какие проглоты, а. Дайте ребенку поесть. Молодой олень. Вам уже... Так, девоньки. Миш, позови их, типа даешь. Это... Ко мне. Айдак. Ешь быстрее, Господи, на. Ешь быстрее, молодец, все. Все равно. Ну теперь что, вчетвером будете с нами ходить? Сейчас все будут ходить. Красивейший закат. Надо идти подальше, чтобы Фрейлин побегала там. Ну да, сейчас Ну пойдем. не побегала, конечно, бегать нежелательно. Не, ну походила, понюхала. Ага. Ты посмотри на всех девчонок. Все идут за мной. Ну идемте. Мы далеко пойдем. Мы далеко пойдем. Идемте, девки. На прогулку. Довольные? Всем бы так гулять. Давно мы с ними не гуляли. Ну все, облизываться хватит. Тёмные. Все, девоньки. Мне кажется, вот эта беременная. Или она тоже толстая, я не знаю. Вот это вот. Да, она побольше, если она вот это отнимает, второй. Фрейлин тащит как бульдозер. Да. На закат великолепный. Поднимемся ненадолго. Давай. Мои мальчишки пошли на лиман. Я их буду догонять. Просто хочу посмотреть закат. Если мы сейчас поднимемся все вместе, то Фрейлин уже не сможет там свободно погулять. Мы все делаем для нее. Но без заката я не могу вас оставить. Наконец-то вышли на сухое место, прошли болотистые места. Тут все орешники. Здесь
Здесь мы их собирали тоже с вами, когда гуляли. Вот орешек еще. Че, девочки, запыхались? А? Фрейлин, далеко не ходи. Ой, как красиво. На Кубани цветы. Январь месяц, середина почти. Не замерзшие, живые. Это не орешник, Мишка. Это ли слива, или что, прям посажено специально. Фрейлин, пойдем? Пойдем, не будем в сырости ходить. Испекли мы хлеб сегодня, правда, он немножечко, видите, лопнул. Может, из-за того, что режим поменяла во время, пока пекла. То есть сначала я поставила на 3,50, а потом уже еще где-то минут 40 оно поместилось. Мне пришлось отключить, потому что нужно было переставить. И ну, так получилось. Вот такой хлеб получился. Сделала сегодня поменьше. Вот такой мягкий, душистый, горячий. Как хорошо, когда в доме пахнет хлебом. Завернуть еще в мамино полотенце. А еще это, наверное, от бабушки полотенце у нас. Так вот. Ну и пусть отдыхает до ужина. Спасибо, хлебопечка, выручаешь. Михаил Иванович сейчас у меня сажал на герметик. Я забыл, как называется, раковину. Мойку, да. И остатки силикона сразу используют, чтобы перегородку в душевой, верхнюю панель металлическую закрепить. То есть отсюда остатки собрал, туда сделал. 2 в 1. Ну, а я занимаюсь ужином. Курочка наша готова. Ох! Затуманилось все. Так. Угу. Вот Ферри, да. Вот такая курочка. Ну нет, не могу показать. Вот так запеклась. Вкусненько. Ну и гречка сейчас будет готова. Холодец все выключили. Пусть остывает до завтра. Там уж буду заниматься. Вот так. Вы опять караулите, да? Сейчас будем лечиться. Время у нас 10 час. Ой, 11 уже, 11, да? Потому что мы хотели в клинику позвонить. Думали, что время до 10, оказывается, уже ближе к 11. Все, уже голова не варит опять к вечеру. Михаил Иванович опять взялся что-то делать, хотя обещал лечь пораньше. Сейчас попробую подтянуть. Да, у нас совсем нет настроения. Фрейлин вроде днем чувствовал себя нормально, как нам казалось. Ну, кашель был, но не такой частый, как позавчера. Давали ей против аллергии. Ну, а к вечеру слышим, что кашель опять начался. Нам очень хорошо слышно, так как наша комната, вот где мы спим, и сейчас наша кухня-столовая, как раз находится рядом с ее будкой, все слышно. Миша пошел проведать. Ну да, кашляет. Вот. Поэтому завтра, сегодня уже не успели, позвоним все-таки в клинику. Завтра рабочие дни, хотя эта клиника работает всегда. Запишемся на УЗИ. Ну и посмотрим, что там. Поэтому не судите нас строго, что видео короткое. Честно говоря, сегодня настроение все время в раздумьях. Выключаем этот день. Пожелайте нам удачи, чтобы все котики поправились, особенно Фрейлин.
Вот. Пока-пока.